икать, икота. Кто-то хихикнул и икнул. Понадобилось что? Cup, чашечка с водичкой, чтобы прошла икота. Давай скажем hiccup. Твоя очередь. Здорово. А ты можешь вот так сделать и еще раз произнести это слово? Давай. Так запомнишь, точно. Замечательно. И еще раз. Как будет икота по-английски? Скажи-ка мне. Верно. Hiccup. Хи-хи-хи. Кто-то хихикнул и подумал, что это была вовсе не икота, а отрыжка. Давай-ка сделаем такое предложение. That was a hiccup. Давай. Отлично. That was a hiccup, not a burp. А не отрыжка. Скажи, not a... О, еще одно слово выучили.